С приходом теплой погоды наступает пожароопасный период. Пристальное внимание в это время сотрудники пожарного надзора уделяют дачным массивам и частному сектору. Ливенцы жгут ботву и мусор, скопившийся на приусадебных участках. А по статистике, такие костры нередко приводят к серьезным пожарам. Есть изменения в 390 постановления правительства, где разрешено выжигание сухой травы. Но там целый ряд условий. Первое условие, это, как я уже сказал, на территории субъекта или там, города не должно быть введено противопожарный особый режим, не должно быть ветреная погода, и участок выжигания должен быть не ближе, как я уже сказал, 50 метров до объекта, ближайших объектов. Территория вокруг участка, вот как у нас есть пустыри, они прилегают к нашему городу, должна быть очищена в радиусе 25-30 метров и, соответственно, опахана полосой не менее 1,4 метра. При сжигании сухой травы необходимо иметь первичные средства пожаротушения, емкость с водой не менее 200 литров, огнетушитель, а также ведра, лопаты и песок. В случае отсутствия возможности самостоятельно справиться с огнем, жители города должны незамедлительно вызвать пожарную бригаду, позвонив с любого оператора по номеру 112. Но самое главное, нельзя оставлять костры без присмотра. Несколько лет назад пацаны подожгли левый берег реки Сосны в Заливенке. По берегу трава начала гореть, пошла на заборы. На Заливенку был очень сильный ветер. И благодаря тому, что позвонили жители, нам пришлось затушить, задушили, приехали пожарные, и Заливенка не сгорела. Хотя так бы несколько домов сгорели, был очень сильный ветер. В 2010 году, когда была сильная жара, нефтебаза, помните, да, тушили? Да. Тоже к жилому дому пошел. Несколько домов сгорели на Карабахе в 2010 году. Горели дачи. Поэтому необходимо здесь присутствующим, кто занимается дачами, не только собирать деньги за воду, понимаете, но еще и собирать деньги за то, чтобы опахивать дачные массивы, убирать сухостой и все остальное. За несоблюдение правил пожарной безопасности на граждан может быть наложен штраф. С 1 апреля по 1 июня в Ливнах пройдет экологический двухмесячник. На 26 апреля объявлен общегородской субботник. Но жителям города рекомендовано не дожидаться назначенной даты, а произвести уборку прилегающей территории заранее, соблюдая при этом необходимые правила пожарной безопасности.